Наприкінці минулого року вона поїхала на СВО і там організувала пересувний військовий шпиталь на 10 тисяч поранених. Шпиталь опинився в оточенні та був накритий касетними боєприпасами. Незважаючи на отримане поранення, дівчина героїчно допомагала солдатам. Це подвиг здійснила донька Володимира Путіна Марія Воронцова. Про це у своєму телеграм-каналі написав чиновник із Якутії Спиридон Борбоїв. Дочь Владимира Путина, кандидат медицинских наук, врач двух специальностей, известный эндокринолог и ревматолог Мария Воронцова побывала в зоне СВО с простыми российскими солдатами. Она организовала передвижной госпиталь, где было вылечено более 10 тысяч 300 солдат. В декабре 2024 года передвижной госпиталь был окружен противником, который сбросил кассетные бомбы. Воронцова вместе с медицинским персоналом и врачами выносила раненых солдат из вагонов. Мария Воронцова вынесла четверых раненых, а когда оказывала помощь пятому, рядом взорвалась мина. Сама она получила контузию, но, собравшись, продолжила лечить раненых. После этого героичная сага начала появляться на ЗК. Пабліках і ВКонтакті там писали, як надихає героїчний подвиг доньки президента, але ця історія виглядає не зовсім реалістично і скидається на пропаганду. Донька Путіна і на передовій. Активизация Воронцовой и тот факт, что она становится все более публичной, вот на это я бы действительно обратил внимание. Обычно такие истории купируются, да, и такие истории не раскручиваются так или иначе патриотическими пабликами, а эта история властью пока что не купируется. И это говорит о том, что, возможно, она, даже если она максимально выдумана от начала и до конца, кому-то все-таки понравилась, поэтому она и продолжает существовать в пространствах околосказочного российского интернета. До героичного подвигу доньки Путина скептично ставятся и российские оппозиционные журналисты. Вот пост про шпиталь одного из них. Это очень смешно. Российские пропагандистские каналы постят историю о героической дочери президента. 28 Панфиловцев зеленеют от зависти. Марія Воронцова багато років прожила в Нідерландах. Її перший чоловік був голландцем. За чутками у грудні 2022-го хотіла виїхати з Росії і не повернутися. Тепер же її погляди кардинально змінилися, і одна з можливих причин це те, що в ній господар Кремля готує собі заміну. она всегда была замечена скорее в симпатиях к западному образу мысли и жизни, но сейчас, знаешь, очень сложно предсказать, как повернется судьба госпожи Воронцовой, потому что у меня такое ощущение, что вот эта активизация, она действительно связана с тем, что начинается какая-то битва за престол, что ли, да, и наследницы и наследники императора всей Руси как-то активизировались в преддверии чего-то, да, вот правда чего непонятно. Возможно, мы наблюдаем Пірацію під названням черт каліприємні знает. З початком так званої СВО Марія Воронцова регулярно з'являється на пропагандистських телеканалах як дитячий ендокринолог. І, звичайно, історії з військовим госпіталем на передовій та порятунком солдатів виглядає мало правдоподібною. Але якщо такі історії з'являються, то вони комусь потрібні.